Стена заканчивается на тонике, то есть на до, а потом ла-ла-ла начинается с ля-ми. Ну, вот так надо писать. Не знаю, блин, там по-любому какой-то такой вот этот... Ну, то есть стена поешь в ля. Я в грамоте вообще не шарю, к сожалению. Ладно, давай дальше. Есть такое? Да. Ну, так, я... Ну, блин, я... И припев. Ночь пройдет, наступит утро ясное, знаю, счастье нас с тобой. Мажор. Минор, да. Смотри, написано си мажор. А! Это ах ты, сукин сын! Подожди, это в совке, короче, они обозначали вот так. В совке, да. А сейчас по-другому. Ночь пройдет, наступит утро ясное, знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, а ненастная, солнце зайдет. Ну тут понимаешь, нет, я то, что я знаю эту песню из мультика, но тут на этом ла-ла-ла четвёртурда. Сука, ты не спрашивай.